А, дорогі друзі, з вами Артур, і це ще один випуск чотулетки. Я не хотів його записувати, але мені, коли я грав в одну таку ну, досить прикольну комп'ютерну гру мені подзвонили на телефон, і виникла така ось ситуація. <звук>

Де нові випуски чатурлетки, а? Ти що нариваєшся? Якщо не буде нових відосів, я тобі передам дані твої в ТЦК, поняв? От же ж Козела. Прийдеться записувати. Ось. Що ще хочу сказати? Хочу сказати те, щоб ви мені залишали ваші коментарі. Це дуже важливо для мене. Е, коментуйте, будь ласка, ставте лайки. Е, тому що хочеться бачити більше коментарів від вас, а не від всяких ботів з Росії. Вони мені там таке, ну мені колись задав хтось питання, там пишуть багато, ну, є відоси, які вистрілюють, то так. Буває, що попадає десь на їхні оці контори, знаєте, де оці їхні боти сидять, то так. Іноді таке пишуть, ну я багато чого видаляю, тому що, ну, це мій канал, мої правила, навіщо мені слухати якусь маячню? Щось таке, колись, повно, написав хтось. Ну, там багато всякої нісенітниці, що типа... Та подивіться, подивіться на нього. Он. Блін... ...как на Дмитрия Гордона похож, що внешне, що по уму такой же дебіл. Я не знаю, яким чином я схожий на Дмитра Гордона, чим я на нього схожий. Я не, нібито й не лисий, нібито не журналіст. Я думаю, якщо я схожий на Дмитра Гордона, то випуски чат рулетки повинні починатися з досить іншим інтро. Десь якісь, ну, десь якесь, ну, десь отаким. Ну что, поехали? Привет. Привет. Здравствуйте! Здравствуй. Здравствуй. Чем общаетесь, а? чем общаетесь здесь? Здравствуйте! Привет. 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 Украину поставили, что просто Привет. А зачем? А зачем? Я вас не слышу, вообще, можете громче говорить? А они вам отвечают, что вы косатые. А, ебаные. они вам отвечают, что вы косатые Они говорят, что они нас Что? Ебаные. Куда? Что? Куда? А, ну правильно. А, ну правильно. Кстати, а что у вас денег на наушники нет? Кстати, а что у вас денег на наушники нету, да? Нет. Нету, да? Я понимаю. Я, нету, понимаю, да? Нет. Я, понимаю. я понимаю. Нету, да, я понимаю, я понимаю, я бедность. Не, ну. Не, ну, Ніхто і не сумнівався. Ніхто і не сумнівався. Ні, Звук, ну, ніякий взагалі. Ну, ви бачили, да, цих, цих двох двох, я не знаю, хто вони: чоловік, дружина, брат, сестра, я не знаю хто, але ви бачили це? Оце ось обличчя російського світу. І це перші були люди. Це не вантажна ніяка склейка. Це от самі перші, яких я зустрів. блядь. О, ебано, привет. Привет, что ты такой возбужденный? Я не возбужденный, а наоборот. Умиротворенный, да? Да. Я тебя понял. А ты Иисус? Да. Конечно. Я вижу по тебе. Сын Иисус. мой, конечно. А где у тебя хрест твой? Там, в другой комнате лежит. В первой комнате? Угу. А где первая комната? В первая комната там дальше. Дальше. А ты, да. ты, ты выпил много уже сегодня, сын мой. Сын твой, блядь, при, при, приговорил. Немного. Так это же грешник, приговорил. получается, да? Ну, блять грешник, да. А что в церковь бы лучше пошел бы сын? Блять, церковь не пошла сегодня у меня безбожник, моя мать безбожник, да? Безбожник, мать не, не сын не сказала, мой. Что... Скажи, пожалуйста, а ты Украину выставил в поиске, сын мой? Нет. Весь мир, сын мой, или что ты выставил? Чувак, не весь твой Украина, блять. Не выставил, нихуя. Не выставил. Я тебя понял, сын мой. А скажи вопрос мне такой. Ответь на него. Да, чей давай. Крым, сын мой? Ваш, блядь, ваш. ваш. Это чей? Хорошая чашка у тебя, но ты должен ответить мне на мой вопрос. Смотри, чаша какая у меня. Бочечка, да. Так, сын чаша мой, чей же Крым? Скажи мне. Ты же Крым? Россия или Украины, отв... скажи мне. Я отвечаю, Крым украинский. Российский, блядь. О, <с... насылаю <с... на тебя Чирина фурунку, сын мой. Больше твой писюн не встанет. Пап... вот и все. <п>... О, снова <п...> ты, <п...> дед. Привет. Да я не дед, я ж тебе говорил. Ну я тебя не знаю, где-то недели три назад общались. Ты тут что, на работу сюда ходишь? Какая работа? Ну я не знаю, может ты и там... Я как уже... как... какой-то. Слушай, я уже 18 лет как на пенсии. Ты не, че... ну может это то ты работающий пенсионер. Сейчас рулетку ну, заходишь, что? там Украину выбираешь, там оск... обижаешь, украинцев с ними ругаешься, а потом тебе платят деньги. Когда да тебе как па... тебя обидишь, Ты посмотри на свое лицо. Ну как тебя обидеть? А? Да, конечно, я посмотрел на мое сексуальное лицо. Как его вообще можно оскорбить? Правильно? Ну да. Ну вот. Нет, дед, не скажи, откормляю. пожалуйста, дед, честно, если ты бы ты, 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 ты влюбился в если бы был бы бовом Ты что, дурак, что ли? А? Ну, есть немножко сейчас. Ну так, Я, я, ну, вже, будь я, дураком. я на в психбольнице. Сейчас я даже прочитаю. Щас. Да не надо мне ничего читать. 20-та психоневрологічна лікарня в Києва. Тут вот лікарства мне назначают, тут накололи. Ну то такое, -то ну, означает... Так, скажи, дед, пожалуйста, ну, пожалуйста, пей. ты вот чет, вот если бы ты вот, был бы женщина, или был бы по помоложе, ты бы пошел бы со мной на сюда. Ты что, я тебе сказал, ты дурак, что ли? Ну конечно, а? что не видно, конечно, что? Не видно Ну, ну видно. Ну и что? Ну, я понял. А еще такой вопрос, дед. А, такой... а чей крым? А ну опять дурак, что ли? Чей он? Ну ты приедешь своими гривнами туда, попробуй расплатись, Ого. и ты сразу поймешь, Ого. чей Ого. крым. Где-то а ты видишь вот это? Там? Ну, у тебя там эти... Ого! Дед, Ласточки Ага. А, слышишь, гривнами, говоришь, расплатишься. А, а что такая вот штука? Ну нас, приедь очки? в Крым! Да, с да, гривнами. А, да, вот это гривна да. ждала. Ну. А скажи, пожалуйста, а почему Крым не на одной карте мира, кроме российской, не изображен российским? А он везде к Украине присоединен, а? Так все дураки, такие а -а -а, как ты. А вы умные, да? 140 а вы умные, умных, да? а миллионов умных, да? Ну да. Я понял. У меня, кстати, жена тоже психически не не же больна, немечательная. Не она вот ходит. Ну она, кстати, ну хотите! Уйди, Пожалуйста. Уйди, уйди я сказал! Крышки и острова пошла, тоже! Вон пошла! Вон пошла! Придурочная! Придурочная. Да, дед, так слышишь? Так, да, ты так и, так, и так и не ответил, я тебе нравлюсь? нравлю. Слушай, я, я тебе ты, третий я раз, раз, раз говорю. Ты взлет, смотри, да, дед, извини. Ты пошел? Ну, не надо было посригаться. А так бы не нравился. Нравился бы, да? Нравился бы, да? А так Ради бы не да. Ради тебя я тращу волосы. Ага. Очень, красивый Очень красивый мужчина. Да ты не о том. А чё? Ты смотри за своей задницей. И все будет хорошо. Не, ну дед, что моя задница это угрожать будет? Ты же далеко от меня. Вот ну, так вот. Ты, лучше за свои ты такие вопросы смотри. задаешь. Вот следи за своей задницей. А ты со своей что следил? будет? А ты со своей следил? Слушай. Слушай. Ты не о том. Дачу, и, не, дачу. и нигде. А где? Тебя тут нет. А Вообще. Я в матрице. Да? Вот. Ты слишком молодой, чтобы задавать мне эти вопросы. Ну, если принял, но прими еще таблетку. Сатана могила, кладбище хуила. Ну, таблеточку дед, прими, на и все будет хорошо. Дед, дед давай, давай. Цей придурок мне... 에, попадався десь ну, в останньому випуску. І він ще комусь попадався. Це такий коротше, він, як, як розумію, чи на зарплаті тут сидить. Типа, 10-тисяч -ти напевно, чи як їх там називають. Mm -hmm. то, знаєте, Як от колись був Дідуган, той такий у нас 에, що Стасіка мене називав. Це ж, він же теж багато кому попадався. ну, Зараз він зник з інфопростору. Може він здох, може я не знаю, що там з ним сталося, але. Це... Це щось типа такого. Ну Я, наприклад, сюди заходжу дуже рідко. А вони тут сидять їм прям, знаєте, по кайфу. Вони прям тут отримують якесь задоволення. Здравствуйте.